Доброе утро, братья и сестры. Сегодня у нас суббота Светлой Седмицы, еще один день, когда можно будет послушать колокольный звон из нашего храма. Поздравляю всех вас с Пасхой Христовой, Христос воскресе. Желаю всем Божьей помощи. Может быть, завтра еще сделаем звон, посмотрим, завтра воскресное богослужение будет, поскольку многим очень нравится. Это можете послушать. Звонарь уже поднялся на колокольню, скоро уже начнет звонить.